Всем привет, ребята, меня зовут Настя, добро пожаловать на мой канал, и сегодня я снимаю свою самую любимую рубрику на канале, и это рубрика разговорных видео, которая у меня называется «Настя расскажет». Я безумно сильно люблю эту рубрику, именно потому что только в ней я могу поговорить с вами, рассказать вам о каких-то своих новостях или просто о каких-то событиях, и сегодня как раз таки я ее снимаю. Ну и, кстати, ее еще давно не было на моем канале. Давайте начнем, поехали. Если вы подписаны на мой инстаграм и следите за моими обновлениями, или же просто смотрите мои истории, то вы, наверное, видели мои истории о ремонте. У меня было 3 истории, когда ремонт был только в начальной стадии, когда он постепенно шел, и вот когда почти он уже наконец-таки закончен. Солнышко вышло, ребят. В моей комнате мы переклеили обои, раньше они были такие более кремового какого-то цвета и с розочками, а теперь я не знаю, насколько это передает камера, но вы мне можете поверить, что они светло-розовые, и еще вот на той стене, у меня еще там стена, там у меня не обычные обои, а фотообои с сакурой. И также мы сделали небольшую перестановочку, мы поменяли местами кровать и мой шкаф, потому что раньше мой шкаф стоял у окна и загораживал просто весь свет, так что видео на фоне кровати было просто невозможно снимать. Приходилось очень долго делать цветокоррекцию, и сейчас наконец-то моя кровать стоит у окошка рядом с сакурой, и все вообще просто замечательно, я очень этому рада. Но ремонт на этом не закончен. Кстати, мы еще переклеили обои в коридоре, которые моя кошка уже успела подрать. В мою комнату мне еще нужно заменить люстру и ковер, а так, в принципе, пока что все. Перемены, друзья, на этом не закончились. Я поменяла свою комнату, и теперь она мне больше нравится. И в скором времени я поменяю кое-что в себе. Совсем скоро, 13 апреля, я пойду в одно замечательное место, где кое-что произойдет. Я пока вам не буду говорить, просто следите за моими историями в инстаграме. Кстати, ребята, об инстаграме. У меня есть свой инстаграм, и я хочу сейчас немножечко с вами о нем поговорить. Я помню точно, что создавал я его 2 января, и у меня инстаграм уже 3 месяца. Я вас очень прошу на него подписаться, ник увидите сейчас на экране. И, кстати, раньше мой ник инстаграм был Настя, нижнее подчеркивание Воронина 17, но потом я его поменяла, потому что мне не нравится, когда мой никнейм с какими-то цифрами, поэтому теперь я Насвор. Помимо того, что я выкладываю фотографии в свой инстаграм, вы можете найти там большое количество историй. Там есть истории из моей жизни, истории из школы, просто когда я куда-то иду, в какие-то интересные места, я тоже снимаю какую-нибудь историю и много чего еще. Ну а также, друзья, наконец-таки наступила весна. Вообще весна наступила месяц назад, но у нас наступила только сейчас. Возможно, вам сейчас это не видно, потому что солнышко только иногда выглядывает. На самом деле так, просто сейчас уже вечер, и солнце не активно в данное время суток. А так у нас сейчас просто офигенная погодка. Я даже, кстати, да, я снимала историю тоже в инстаграм сегодня о том, что у нас наконец-таки в Липецк пришла весна. Это, кстати, ребят, еще один повод подписаться на мой инстаграм. Реально, погода очень классная, хочется выйти на улицу и гулять. К сожалению, уроки не дают этого делать. Ребята, пишите в комментариях, какая у вас погода, из какого города, из какой страны. Будет очень интересно почитать, в каком районе нашей планеты какая погодка сейчас там. А также, друзья, я безумно рада тому, что наконец-таки наступила последняя 4-я четверть, осталось чисто только мне 2 месяца, это апрель и май, и наконец-то лето, осталось пережить ЛПР, а так у меня вообще все супер. Ребята, моя прекраснейшая камера не захотела мне записывать концовку для видео, поэтому концовку этого видео я вынуждена записывать на свой телефон, ракурс поменялся, свет падает плохо, но неважно, я вас очень сильно всех люблю. Целую, я очень надеюсь, что вам это видео понравилось, ставьте палец вверх, подписывайтесь на канал, на инстаграм, и с вами была ваша Настя, до новых встреч, пока! Be there for me too.